Так, после долгих поисков мы все-таки нашли сегодня 9 января 2016 года остров Бетельгейзе. Вот на этой гряде он и расположен, в общем-то. Ну тут еще, да, смотрите, обрыв как бы сохранился, но он стал более пологим. Его смывает потихонечку. Стоянка есть, паркан есть. После ледового перехода от острова Чаины к селу Новые Петровцы мы пришли на культурную площадку в низовьях оврага у урочища Княжье. Слегка пройдя по оврагу вверх, мы вышли на такое небольшое озеро, которое подпитывается ключами. Лед здесь явно тоньше, чем на Киевском море. Ключи размывают. Здесь мы делаем последнюю остановку и поднимаемся вверх на шоссе, на центральную улицу и отправляемся в Киев на маршрут.